C'était beaucoup de plaisir de vous entendre hier avec toutes ces émotions, mais aussi vous entendre parler russe. Очень приятно было слышать вас вчера, видеть ваши эмоции, но особенно было приятно слушать русский язык. Je commence à reconnaître les mots et je ne peux pas vous parler avec des phrases, mais j'entends des mots, je les reconnais, c'est grand plaisir, je sais que je progresse à ma façon aussi. Я начинаю узнавать слова некоторые, я понимаю, что я не могу сказать целые фразы, но я уже понимаю, что к своему счастью все-таки какие-то собираю там фразы все в голове. Aujourd'hui, on va parler de la mission de Biossi, encore et encore. Сегодня мы снова и снова будем говорить о миссии Биоси. Et en particulier des perturbateurs endocriniens. Особенно много мы будем говорить о эндокринных разрушителях. Et avant de vous parler de ce sujet important, je vais vous raconter pourquoi Biossi est né, pourquoi la mission de Biossi est née. Прежде чем обо всем этом поговорить, я вам немного напомню, откуда вообще взялась и произошла миссия Биоси. En fait, mon inspiration est née il y a plus de 20 ans maintenant. Более 20 лет назад я была вдохновлена. Quand j'ai eu le souhait de devenir maman pour la première fois. Когда первый раз я стала мамой. Et je me suis dit qu'il fallait que je prépare mon utérus, le ventre, de la meilleure façon. Когда я готовилась к материнству. Et j'ai commencé à lire des livres sur la santé et j'ai commencé à changer mon alimentation, les produits que je consommais. Начала много читать о том, как надо правильно готовиться, о том, как подготовить свое здоровье, как правильно питаться. Et c'est à ce moment-là que j'ai vraiment pris conscience que tout ce qu'on consommait en alimentaire, mais qu'on mettait aussi sur notre peau, avait un impact sur notre santé. И в этот момент я окончательно осознала, что все, что мы во время такого замечательного периода потребляем внутрь, все, что мы наносим на кожу, действительно очень важно для нас и для здоровья наших будущих детей. Impact sur notre santé et sur celle du bébé, bien sûr. И это влияет на наше здоровье и на здоровье нашего ребенка, конечно. Et j'ai eu la chance d'avoir un premier enfant, donc Pierre, qui va avoir maintenant 20 ans à la fin de l'année. И я как бы счастливо стала мамой, и вот в конце года моему первому ребенку будет уже 20 лет. Et ce souci, les enfants sont le plus grand bonheur. Les enfants sont le plus grand bonheur. Дети – это самое большое наше счастье. Et à partir de ce moment-là, j'ai toujours gardé en tête ce souci. C'était vraiment une détermination de faire les meilleurs choix pour mon fils, mais aussi pour la famille, pour moi, dans ce que je mangeais, dans ce que je consommais. Et c'est là que j'ai commencé, au sein de ma pharmacie, parce que j'étais pharmacienne à l'époque, à regarder les compositions des produits. С этого момента у меня все время в голове была идея, что нужно давать детям только лучшее, самому себе давать только лучшее. И так как в то время я уже работала фармацевтом, у меня постоянно развивалась эта идея. Parce que vous savez que ma formation initiale, c'est pharmacien. Мое первое образование – фармацевт. Et quand je travaillais dans ma pharmacie, les laboratoires dermatologiques nous faisaient des formations. И когда она работала в фармацевтической промышленности, лаборатории фармацевтические проводили специальное обучение. Ils nous expliquaient qu'ils avaient les meilleurs produits parce qu'ils étaient hypoallergéniques. И они всегда объясняли, что у них лучшие продукты, они всегда гипоаллергенны. Mais moi, quand j'ai commencé à regarder les compositions, j'ai vu les perturbateurs endocriniens parce qu'on commençait à en parler à cette époque. И когда я внимательно стала рассматривать формулы продуктов, которые мы производили, я увидела, что в составе есть эндокринные разрушители. Et évidemment, pour moi, c'était un non-sens d'un côté d'être pharmacien et de défendre la santé des gens. И с одной стороны, я как фармацевт, как медик, должна была защищать здоровье, да, охранять наше здоровье. Et d'un autre côté, de conseiller des crèmes cosmétiques avec des perturbateurs А с endocriniens. другой стороны, получалось, что я рекомендую какие-то косметические продукты и кремы, которые содержат эти разрушители. Et comme ça, par passion, est née l'idée de formuler mes propres produits. Таким образом, я решила, что я создам свои собственные продукты. Parce qu'au tout début des années 2000, en France, il y avait très peu de produits naturels. Потому что в самом начале 2000-х годов во Франции было на самом деле мало натуральных продуктов. Voilà, et l'histoire a vraiment pris forme à partir de 2003, quand j'ai créé la première société.
И уже начиная с 2003 года, когда я открыла свою первую компанию, эта идея начала развиваться более обширно. Et donc maintenant, je vais vous parler vraiment de ce que sont ces fameux perturbateurs endocriniens, pourquoi c'est important de les éviter. Ce sont des molécules invisibles, mais tellement puissantes que c'est vraiment un choix éclairé que de les éviter tous les jours. И сейчас я вам готова рассказать о том, что такое эндокринные разрушители, почему они так важны и какое воздействие они оказывают на наш организм. Давайте, поехали. En France, on a un philosophe contemporain qui s'appelle Frédéric Lenoir. Во Франции есть современный философ, которого зовут Фредерик Ленуар. Et j'aime citer une de ses phrases. И я приведу одну из его цитат. Il dit que tout le chemin de la vie consiste à passer de l'ignorance à la connaissance. Любой путь в жизни проходит от незнания к знанию. Ça veut dire passer de la peur à l'amour. Это значит, вы должны пройти от некоторого страха к его осознанию. En effet, quand on enrichit nos connaissances, alors on peut apaiser nos peurs. Когда вы расширяете объем своих знаний, у вас страх становится еще больше. Quand on comprend les choses, когда вы начинаете понимать те вещи, alors on se sent en sécurité. Вы чувствуете себя в некоторой небезопасности. Et la sécurité, c'est ce que Biocide vous offre. Как раз безопасность – это то, что Биоси старается вам подарить. La sécurité pour votre santé. Безопасность для вашего здоровья. Celle de vos enfants. Здоровье ваших детей. Celle de la planète. Здоровье планеты. Mais aussi la sécurité financière avec Biocide. Но также финансовое спокойствие вместе с Биоси. Et alors, quand vous vous sentez en sécurité, vous êtes libre. И когда вы чувствуете себя в безопасности, вы полностью свободны. Vous voyez, la mission de Biocide, c'est ça aussi. В этом состоит миссия Биоси. On va parler de 3 parties. D'abord, on va regarder comment fonctionne le corps humain pour comprendre ce que c'est que le système endocrine. У нас будет 3 части. Сегодня сначала мы поговорим о человеческом теле, об организме, как он работает, как работает эндокринная система. Ensuite, eh bien, on va parler de ces fameuses molécules invisibles mais nuisibles. Мы дальше поговорим об этих невидимых, но таких опасных молекулах. Et puis, on va voir, bien sûr, la réponse de Biocide avec le naturel. И потом, конечно же, мы посмотрим, какой ответ дает Биоси этой проблеме. On commence donc avec le fonctionnement du corps humain. Начинаем с работы человеческого организма. La vie est un miracle. Жизнь – это чудо. Est-ce que vous vous rendez compte que notre corps humain est composé de plus de 100 000 milliards de cellules? Вы отдаете себе отчет, что наш организм состоит из миллиардов, миллионов и миллиардов маленьких частиц молекул. Et toutes ces cellules fonctionnent en cohérence. И все эти частицы, они слаженно абсолютно действуют, работают. En communication et en harmonie. В гармоничной связи. Elles organisent notre système respiratoire. Они составляют нашу дыхательную систему. Notre système cardiovasculaire. Сердечно-сосудистую систему. Notre système digestif. Эндокринную систему. Пищеварительную систему. Le système gynécologique reproduction. Репродуктивную. Mais aussi le cerveau, le système nerveux central. Но также они помогают работе мозга. Et ce qui est incroyable, c'est que что невероятно совершенно. C'est que tout ça, ça fonctionne en automatique. И это все работает абсолютно автоматически, слаженно. Vous n'avez pas besoin de penser quand vous vous couchez le soir, ah, je dois respirer, ah, je dois digérer ma soupe que je viens de manger. Ну, например, вечером, когда вы ложитесь спать, у вас нет мысли, боже, как же мне дышать. Или когда вы садитесь есть, вы не думаете, как мне открыть рот, как это будет работать. Et spécialement des soirées comme hier où il s'est passé beaucoup de choses, heureusement qu'on a juste à s'allonger et être relax. Но есть вещи, которые организм выполняет за нас, мы просто должны там сесть, лечь и расслабиться, и они сами происходят. La vie est un miracle. Жизнь – это чудо.
Jusque-là, l'histoire est merveilleuse. До этого момента история очень прекрасная. Mais, il y a un mais. Но есть одно но. Depuis moins d'un siècle, alors que l'homme existe depuis des milliers d'années, Человечество существует миллионы лет, но уже где-то примерно около века. l'homme a commencé à synthétiser plus de 100 000 molécules de synthèse. Люди начали разрабатывать синтезированные молекулы. Des molécules chimiques qui, pour certaines, sont nocives pour la santé. Эти химические молекулы в большинстве своем они вредны для здоровья, конечно. Et malheureusement, certaines de ces molécules sont encore utilisées dans la cosmétique conventionnelle. К сожалению, многие из этих молекул они до сих пор используются в косметике. Et ce sont des perturbateurs endocriniens qui impactent la santé. И это как раз эндокринные разрушители, которые влияют на наше здоровье. Et c'est ce que j'ai eu comme intuition il y a plus de 20 ans, que c'était vraiment un non-sens que de mettre d'un côté une crème cosmétique pour effacer des rides et de l'autre côté de se préparer des maladies potentiellement graves, peut-être infertilité, peut-être un cancer. И мысль, которая ей пришла более 20 лет назад, что с одной стороны мы наносим наши косметические средства, крема, чтобы, например, бороться с морщинами, быть красивее, а с другой стороны мы можем наносить непоправимый вред собственному здоровью. Et voilà pourquoi cet souhait, cette ambition, il y a plus de 20 ans, de commencer à créer des cosmétiques naturelles. Именно поэтому, более 20 лет назад, я решила создать натуральную косметику. Par respect pour la vie, Из уважения к жизни, pour être en bonne santé. чтобы себя хорошо чувствовать. Alors on va regarder comment fonctionne le corps humain avec ce système. Qu'est-ce que c'est le système endocrine? Посмотрим, что такое эндокринная система человека. Le système endocrine, on l'appelle aussi le système hormonal. Ее также называют гормональной системой. C'est en fait l'ensemble des glandes qui synthétisent des hormones dans le corps. Это в том числе железы, которые вырабатывают гормоны в нашем организме. Et vous avez par exemple ce qu'on appelle les gonades, donc les ovaires et les testicules qui synthétisent les oestrogènes, la testostérone. Например, те же самые яичники и семенники, которые вырабатывают тестостерон и эстроген. Vous avez aussi au niveau du système digestif le pancréas qui synthétise l'insuline, le glucagon qui régule la glycémie dans le sang. В том числе у нас есть, естественно, пищеварительная система и поджелудочная железа, которая вырабатывает специальные гормоны. Au niveau des surrénales, vous avez par exemple l'adrénaline, l'adrénaline et le cortisol qui sont des hormones qui sont sécrétées quand on est sous stress. Есть надпочечники, которые начинают активно работать, когда мы испытываем стресс. Parathyroïde avec la parathormone qui régule le calcium. Околощитовидная железа, которая помогает регулировать содержание кальция в организме. La thyroïde, bien sûr, avec les hormones thyroïdiennes. Щитовидная железа с щитовидными гормонами. L'hypophyse, avec les hormones de croissance pour la croissance des êtres humains. Par exemple, et l'hypothalamus avec l'ocytocine qui est intéressant, qui interfère dans les phénomènes pour la lactation chez la femme enceinte, par exemple. Pour les femmes qui allaitent leur bébé. L'ocytocine est une hormone qui est sécrétée lorsque la maman nourrit son bébé au sein. Гипоталамус, который вырабатывает специальные гормоны, когда, например, мама кормит своего ребенка. Et donc, vous voyez que tout ce système hormonal régule des fonctions clés de l'organisme. И вся эта система, гормональная система, она регулирует ключевые функции организма. Puisqu'il s'agit de la reproduction de l'être humain, Речь идет о репродукции, du développement du corps humain, о развитии роста человеческого организма, de ses fonctions digestives, par exemple avec la glycémie, les fonctions de digestion. О функционировании пищеварительной системы. Donc ce sont évidemment des fonctions clés très importantes qu'on doit respecter. Это ключевые функции организма, к которым нужно относиться с большим вниманием.
Tout ce système est très complexe et fonctionne de façon très précise. Это очень сложная система, но при этом она абсолютно четко работает. Et malheureusement, alors juste avant, je vais vous expliquer comment ça fonctionne, une hormone. Сейчас я вам немного объясню, как это функционирует. En fait, vous avez des glandes endocrines, donc par exemple le pancréas. Ну, например, у вас некая Par exemple, le pancréas au niveau du système digestif, например, возьмем поджелудочную железу, qui sécrète l'insuline. которая выделяет инсулин. L'insuline va dans le sang, Он попадает в кровь, dans la circulation sanguine, входит в микроциркуляцию. et après va atteindre l'organe cible И в любом случае он достигает нужных тканей pour réguler la fonction qui est en question. и регулирует именно ту функцию, за которую он отвечает. Ça, c'est le fonctionnement normal, Это physiologique. нормальное функционирование, физиологическая работа организма. Mais malheureusement, on a des perturbateurs Но, к endocriniens. сожалению, существуют эндокринные разрушители. Alors, qu'est-ce que c'est qu'un perturbateur endocrinien? Что же это такое? L'Organisation mondiale de la santé a défini en 2002 В 2002 году Всемирная организация здоровья дала четкое определение. qu'un perturbateur endocrinien, c'est une molécule ou un ensemble de molécules Это эндокринный разрушитель, это некая молекула, некая субстанция или комплекс таких молекул, qui interfèrent avec le corps humain de façon négative, которая влияет на человеческий организм негативно, directement sur le corps humain ou bien sur sa descendance, sur les enfants, petits-enfants. Влияние она может оказывать не только непосредственно на данный человеческий организм, но также в последующем на организм его потомков. Et là, cette notion de l'invisible, elle est vraiment forte. И вот это невидимое влияние, оно действительно очень сильное. Vous comprenez qu'une molécule peut avoir un impact sur plusieurs générations. То есть вы понимаете, что одна какая-то маленькая молекула может оказать влияние на целое поколение. Ça veut dire qu'un adulte, par exemple, peut être en contact avec des molécules perturbatrices endocriniennes, ne pas avoir de symptômes, mais ce sont les enfants qui auront les symptômes. Например, у взрослого человека, который потребляет какие-то продукты с содержанием эндокринных разрушителей, ничего может не проявляться, но уже через несколько поколений можно увидеть это влияние. Alors, comment ils agissent, les perturbateurs endocriniens? Как действуют эндокринные разрушители? D'abord, ici, vous avez une cellule en bleu. Здесь у вас голубым это клетка отмечена. En marron, le rectangle, c'est le récepteur de l'hormone. Коричневым цветом указаны рецепторы. Et en vert, c'est une hormone normale, physiologique du corps humain. Зеленым это нормальные гормоны, которые нормально функционируют в человеческом организме. Cette hormone, elle a une forme qui vient tout à fait naturellement s'imbriquer dans son récepteur. Они имеют такую форму, чтобы было легко можно попасть в рецепторы, присоединиться к рецептору. Et une fois que cette hormone est imbriquée dans son récepteur, alors ça va déclencher dans le noyau de la cellule une réponse. И как только молекула попадает в рецептор, формируется новая такая субстанция. Et cette réponse, eh bien, elle peut être, par exemple, la sécrétion d'un messager qui va induire une fonction physiologique. И эта молекула вызывает некое физиологическое действие в организме. Ça, c'est le fonctionnement normal. Это нормальное функционирование клетки. Mais quand on a un perturbateur endocrinien, donc la petite molécule rouge, Но когда у нас появляется в крови, в организме эндокринные разрушители, eh bien, vous voyez, ce perturbateur endocrinien, il a une forme similaire, un point similaire à l'hormone. разрушители, они имеют схожую форму с нормальными здоровыми молекулами, Si bien qu'il va pouvoir prendre la place de l'hormone naturelle. и таким образом они могут замещать здоровые гормоны. Et à partir de là, on a deux modes d'action directe. И отсюда у нас есть два варианта действия.
soit cette molécule va imiter l'hormone naturelle, Эта молекула может имитировать работу естественных гормонов, parce qu'elle a la même structure, elle peut déclencher la même réaction. потому что она имеет такую же структуру, и она может, собственно, производить такую же реакцию. Mais elle va stimuler ce récepteur de façon très forte, peut-être toute la journée. И она может воздействовать на рецепторы гораздо более сильно, например, в течение целого дня. Et donc, on va avoir une réaction trop forte du système physiologique. И физиологическая система очень остро реагирует на такие внедрения. Une autre façon, une autre perturbation, c'est le blocage de la réponse. C'est-à-dire que Второй вариант, когда данный эндокринный разрушитель блокирует работу нормальных гормонов. C'est-à-dire que le perturbateur endocrinien prend la place sur le récepteur et bloque la réponse. Этот эндокринный разрушитель занимает свое место в рецепторе и блокирует действие всех остальных гормонов. Et enfin, il y a un troisième mécanisme bloquant. Кроме того, есть еще третий блокирующий механизм, Où on n'agit pas au niveau de la cellule, mais au niveau du transport. Здесь воздействие идет не на уровне молекул, а на уровне переноса, передачи между молекулами, взаимодействия в кровеносной системе. Transport dans la circulation sanguine. Ces trois mécanismes-là sont ceux qui vont perturber toute la physiologie du corps humain. Три этих механизма, три этих действия, они могут полностью изменить гормональную систему человека. Mais malheureusement, ce que je l'ignore, c'est pas tout. Но, к сожалению, это опять не все. Il y a un autre mécanisme qui s'appelle la réponse non linéaire, en fait, réponse non monotone. Есть еще одно воздействие, это надо учитывать, что связь между дозой и реакцией, которая производится на организм, она всегда не одинакова. En fait, la plupart des toxiques qu'on connaît jusqu'alors, ils sont d'autant plus toxiques qu'il y en a que le dosage est fort. Например, принято считать, что все токсины, которые существуют, их воздействие на организм зависит от дозы, полученной организмом. Mais en fait, avec les perturbateurs endocriniens, c'est très différent. Что касается эндокринных разрушителей, действие происходит немного другим образом. Parce que de toutes petites doses donnent des réponses beaucoup plus fortes que des dosages un peu plus élevés. Потому что очень часто, когда даже самое маленькое количество эндокринных разрушителей попадает в организм, действие организма может быть очень сильно нарушено. Donc vous voyez ici, on est sur un tout petit dosage, et pourtant la здесь réponse est très мы forte. видим на схеме, что при очень маленькой дозе эндокринных разрушителей действие очень сильное. Ensuite, on augmente un peu la dose, mais la réponse est moins forte. L'effet perturbant est moins fort. Далее мы увеличиваем дозу, но видим, что ее воздействие снижается. Et ensuite, quand on augmente la dose, l'effet négatif réaugmente. Когда еще мы поднимаем, увеличиваем еще дозу, то негативное воздействие становится еще больше. Et ça, c'est très complexe à appréhender pour les scientifiques. И это очень сложно с научной точки зрения, это очень сложно обнаружить. Mais ce qui est important, fondamental pour nous, что для нас особенно важно, что для нас является главным, c'est de garder en mémoire, en tête, que les toutes petites doses sont très dangereuses. Но нам с вами очень важно понимать в данном случае, что самые маленькие дозы полученные, они могут быть очень разрушительны. Et ça, c'est très spécifique aux perturbateurs endocriniens. Это специфическое свойство эндокринных разрушителей. Et puis, il y a un autre mécanisme particulier. Есть еще один специфический механизм. On l'appelle l'effet cocktail. Его называют эффект коктейля. Je pense que ce n'est pas le même effet cocktail que celui d'hier soir avec le vin blanc. Я думаю, что это не тот эффект коктейля, который вы получили вчера вечером. Beaucoup moins joyeux celui-ci. Гораздо менее радостный. En fait, les perturbateurs endocriniens, quand on les met ensemble, ils multiplient leur effet. Например, эндокринные разрушители, когда мы получаем дозы нескольких эндокринных разрушителей, они увеличивают свое действие, естественно, разрушающее. C'est-à-dire que pour un perturbateur, par exemple, si on a une réponse à 50,
Допустим, если на один возбудитель мы имеем эффект в районе 50 баллов, если скажем по шкале, on pourrait imaginer que si on met deux perturbateurs endocriniens ensemble, on aura une réponse à 100. То можно подумать, что если мы берем два различных разрушителя, то это будет эффект 50 баллов. Mais en fait, les perturbateurs endocriniens ne fonctionnent pas comme ça. Quand on met 50 plus 50, ça peut faire 200. Но в данном случае они не функционируют таким образом. То есть, если мы помещаем две дозы по 5 единиц, да, 100 баллов мы не получаем. Et c'est ça qu'on appelle l'effet cocktail. Именно это называется эффектом коктейля. Donc là encore, on garde en mémoire que les petites doses sont très négatives pour la santé. Обязательно надо помнить, что очень маленькие дозы всегда негативно влияют на наше здоровье. Et surtout si on a plusieurs molécules ensemble. И особенно, если есть несколько различных разрушителей. Et en fait, c'est toujours le cas. Dans notre vie de tous les jours, vous allez voir, on est en communication, en lien, en contact. On est en contact direct avec beaucoup de perturbateurs. И так все время происходит, и нужно понимать, что мы каждый день находимся в взаимодействии с большим количеством эндокринных разрушителей. Donc c'est vraiment important de minimiser au maximum. И очень важно максимально минимизировать этот эффект. Et en particulier avec la cosmétique, évidemment. И особенно, естественно, что касается косметики. Et pourquoi il faut minimiser? Parce que regardez les conséquences. Почему, собственно, надо стараться, не стараться, надо просто снижать это воздействие, потому что вот сейчас мы посмотрим, какие последствия это может оказывать на здоровье человека. Ces perturbateurs endocriniens altèrent les fonctions de reproduction, c'est-à-dire pour avoir un bébé. Прежде всего, эти эндокринные разрушители влияют на репродуктивную систему. Elles induisent des malformations des organes reproducteurs. Они мешают нормальному развитию репродуктивных органов. Mais aussi des cancers, des développements de tumeurs au niveau de tous les tissus qui produisent ces organes. Также они могут вызывать различные виды опухолей в ткани, щитовидной железе и других тканей. Et c'est pour ça qu'on a de plus en plus malheureusement de cancers au niveau de l'utérus, des testicules chez les hommes. Именно поэтому сейчас все более и более распространенно становится явление рака у мужчин, рак яичек получается. Perturbation aussi du fonctionnement de la thyroïde, bien sûr, beaucoup de maladies au niveau de la thyroïde, comme la maladie de Basedow ou d'autres maladies. Очень много сейчас также случаев нарушения работы щитовидной железы, где встречаются. Et aussi une modification du sexe ratio. Также это влияет на соотношение полов. Ça veut dire qu'en fait, on observe actuellement une augmentation de la population féminine au détriment de la population masculine. Мы можем наблюдать, что достаточно сильно увеличивается количество женского населения и снижается количество мужского населения. En fait, déjà, les femmes sont déjà plus nombreuses sur Terre et en plus, les hommes ont tendance à se féminiser. И так уже количество женщин достаточно большое на нашей Земле, а вот количество мужчин продолжает уменьшаться. Bon, ça c'est vrai pour les hommes et les femmes. Это действительно так. Et ça a été observé dans des études scientifiques, dans des bouteilles en plastique avec de l'eau. Было проведено исследование научное на пластиковых бутылках, dans lesquelles on mettait de l'eau et aussi des petits têtards. C'est le bébé de la grenouille. C'est un animal tout petit qui est la grenouille. Le fœtus, le bébé. В воду поместили головастиков. Et quand les têtards sont en contact dans l'eau, dans cette bouteille plastique qui relargue des perturbateurs endocriniens, parce qu'il y a des perturbateurs endocriniens en plastique. И когда эти головастики начинали воздействовать с водой, находящейся в бутылке, а так как бутылка сама, она сделана не из чистейших материалов, она содержит уже эндокринные разрушители, les têtards deviennent tous des femelles. И головастики становились женского пола. Et c'est vrai aussi pour les poissons. То же самое было проведено исследование, и точно так же это работает для рыб.
Et il y a des suspicions très fortes, on observe la même chose, on n'a pas de preuves parce qu'on ne peut pas faire l'expérience chez l'homme, heureusement, mais on observe la même chose dans la population humaine. И, к счастью, мы не проводим исследования подобные на людях, но можно наблюдать подобные эффекты без исследований. Alors, regardons qui sont ces perturbateurs endocriniens. Давайте посмотрим, какие же это эндокринные разрушители. En fait, c'est une grande famille. Это огромное семейство. Et cette famille, on a commencé à la repérer à partir des années 1950. Где-то в середине прошлого века начали изучать все эти эндокринные разрушители. Et puis, dans les années 70, là, on a commencé à avoir vraiment les preuves de ces effets négatifs. Где-то примерно к 70-м годам уже были получены результаты и подтверждения. Notamment avec un médicament qui s'appelle le Distiben. В частности, на медикаменте, который называется Distiben. En France, qui a fait beaucoup parler de lui parce que dans les années 70, on s'est rendu compte que ce médicament, en fait, il servait à éviter les fausses couches du bébé, c'est-à-dire pour éviter que le bébé naisse trop vite. Этот препарат использовали для того, чтобы предотвратить преждевременные роды у женщин. Mais malheureusement, on s'est rendu compte, une génération après, que ce médicament hormonal induisait des cancers chez les filles des femmes qui avaient eu ce traitement. Подтверждение было получено следующим образом. Этот препарат был обнаружен в крови детей, людей, на которых проводились исследования. Cancer et aussi des malformations au niveau de l'utérus. Это канцерогенные молекулы, да? Malformation de l'utérus. И задержка развития у детей у плода. Si bien que quand ces jeunes filles voulaient devenir maman, en fait, elles ne pouvaient pas, la grossesse s'arrêtait environ à 5-6 mois. Получается, что дети этих людей, на которых проводились исследования, когда эти женщины сами становились в положении, они не могли выносить ребенка более 5-7 месяцев. Et ça, c'est vraiment l'exemple typique de l'action invisible à retardement du perturbateur endocrinien. Это вот одно из самых ужасных действий эндокринных разрушителей. Puisque ce sont les enfants qui, malheureusement, ont les effets négatifs. Потому что, к сожалению, негативный эффект, то есть не принимают на себя дети и людей, которые потребляли это. Donc ça, c'était dans les années 50, 70. Это происходило в 50-х, 70-х годах прошлого века. Et en ce qui concerne la cosmétique, c'est dans les années 90-2000 qu'on a vraiment compris qu'il y avait des molécules qui perturbaient le corps humain. Что касается косметики, то окончательно люди это осознали где-то в 90-е, 2000-е годы, подобные действия. Et en France, on a commencé vraiment à faire de la cosmétique naturelle, donc dans ces années 90, 2000. Как раз в это время во Франции люди пришли к решению, что надо создавать натуральную косметику. Et vous, ici, un petit peu après. А вы здесь уже чуть-чуть позже. Et donc, vous êtes des pionniers ici en Russie. И поэтому здесь вы являетесь пионерами этой теории, этой работы. Des champions. Чемпионы. Спасибо. Et vous savez, ce n'est que le début de l'aventure. Parce que moi, quand j'ai commencé il y a plus de 20 ans, on me regardait avec des grands yeux de « Ah, pourquoi ? И вы знаете, это все на самом деле только начало истории, потому что когда в начале 2000-х Вселенная начала этим заниматься, на нее все смотрели с большими глазами и не понимали, зачем вообще все это делать. Et aujourd'hui, on a les preuves scientifiques, il y a des programmes de recherche nationaux contre ces perturbateurs endocriniens. А сегодня есть уже научные исследования, специальные национальные программы, которые разработаны для борьбы с эндокринными разрушителями. Donc aujourd'hui, on a des preuves, mais on avait commencé il y a 20 ans. Сегодня есть четкие подтверждения тем исследованиям, которые были начаты 20 лет назад. Et vous, c'est ce que vous faites ici. Vous êtes en avance de 20 ans sur les autres en Russie. И то, что вы сегодня здесь делаете, вы на самом деле на 20 лет впереди всех остальных людей на свете. Et il y a des décalages comme ça. Par exemple, всегда есть какие-то такие разрывы во времени. Si vous allez voyager, par exemple, au Danemark, если, например, вы путешествуете в Данию, vous verrez que là-bas, ils sont encore plus en avance qu'en France. Вы увидите, что там эти исследования, они еще на шаг впереди Франции, например.
Parce que là-bas, il y a des supermarchés entiers de bio et de naturel. Tout est absolument bio et naturel. L'alimentation, les produits d'entretien, tout. Потому что там абсолютно все сейчас пришло к натуральности. Продукты питания, косметика, одежда, все вообще био. Bio et naturel. Et il n'y a que ça, parce que pour eux, c'est naturel. C'est évident que... Для них это абсолютно нормально, натурально, они уже привыкли к этому. Nous, en France, c'est un petit peu moins. On a des magasins bio, mais on a les grands supermarchés classiques. У нас во Франции это немного меньше, у нас, конечно, есть магазины с уклоном био, но в том числе есть огромные гипермаркеты с обычной продукцией. Voilà, c'est des magasins de taille moyenne. Et Это обычно магазины био, они небольших размеров. Et ici en Russie, en avril, quand je suis venue avec Roxana, on a été se promener un tout petit peu, il nous reste un tout petit peu de temps, et elle m'expliquait que maintenant il y avait des rayons bio, et ça c'est nouveau, c'est depuis 1 an ou 2, je crois. И Оксана мне объяснила, что здесь у нас немножко тоже по-другому, у нас пока нет таких глобальных магазинов, у нас чаще это отделы больших магазинов, которые имеют уклон био. Donc vous voyez, c'est le début, vous êtes en avance. C'est le début, c'est en train de grandir. Ce qui semble une évidence pour nous, qui ne l'est pas encore pour la majorité des consommateurs en Russie, ça va le devenir. Dans 20 ans, ça sera une évidence. То есть вы можете видеть, что вот это маленькое начало, маленький эффект, в начале которого и вы тоже находитесь, он обязательно произведет нужную реакцию, и это все будет увеличиваться, это ваша миссия на цену. Donc moi, je vous encourage encore et encore. Alors, ce sont des choix de tous les jours, parce que regardez, il y en a partout. Каждый день мы вынуждены делать выбор. Не вынуждены, мы должны его делать. Il y en a partout. Des phtalates. Эндокринные разрушители, они находятся везде. Des phtalates, on en a dans les cosmétiques, parce que ça accélère la pénétration des produits, ça peut aussi pour les parfums. Et donc on en a aussi dans les produits d'entretien, les lessives, les produits ménagers. Различные домашние химии, которые мы используем, в том числе содержат такие вещества. C'est pour ça que c'est vraiment important d'utiliser au quotidien les produits ménagers, pas que la cosmétique, mais aussi les produits ménagers. Поэтому, в принципе, в жизни всегда, каждый день нужно использовать не только косметические продукты, но и хорошо следить за тем, что нас окружает в доме. То есть использовать для этого чистые натуральные продукты. Dans les produits chimiques perturbateurs, on a aussi les produits fluorés. В химической промышленности используются для производства продуктов различные химические кислоты. Qui sont des anti-adhésifs, mais aussi des tensioactifs pour la cosmétique. Anti-adhésifs, c'est-à-dire pour faire glisser l'eau sur les produits, les poêles, les produits de cuisine, pour pas que ça attache. Les revêtements Они улучшают соприкосновение с поверхностями, в химии, то, что красочные материалы. Et les parabènes, bien sûr. Конечно же, парабены. Dans toute la cosmétique, en tant que conservateur. В множестве косметики присутствуют парабены. Alkylphénol. C'est un bon exercice pour moi de lire le russe. C'est bien, c'est parfait. Я немного сверху просто переводила, потому что было написано, и не очень понятно. Les alkylphénols sont des tensioactifs. Алкилфенол оказывает тоже очень сильное негативное воздействие. Tout ça sont des perturbateurs endocriniens et bien sûr vous en avez aussi dans l'alimentation malheureusement toute la famille des pesticides. К сожалению, пестициды они присутствуют не только в удобрениях и так далее, но в том числе и в продуктах питания могут быть. Ici, le bisphénol, bien sûr, très important. Очень важный еще элемент это бисфенол. Et pourquoi j'en parle? Parce qu'en fait c'est dans les produits alimentaires. Donc, почему я об этом говорю? Потому что он часто входит в продукты питания. Les bisphénols sont dans des plastiques. Ça donne des Они plastiques. содержатся в различных предметах, которые сделаны из пластика. Et par exemple, en France, en France et en Europe, spécialement en France, le bisphénol a été interdit dans les biberons pour les enfants.
Например, во Франции с некоторого времени запрещено использование бисфенолов для изготовления различных тары для детского питания. Parce qu'il y a une interaction entre le lait qu'on met à l'intérieur et le plastique relargue des perturbateurs Потому что endocriniens. молоко, которое помещается в эти бутылочки, оно принимает, впитывает в себя вот эти бисфенолы. Alors je ne connais pas la réglementation russe, je ne sais pas si Я, к сожалению, не знаю российское законодательство. Est-ce que quelqu'un sait si le Ну, bisphénol может, est кто-то из вас autorisé ou знает, pas? если Нет, у нас раньше детское питание получали в стеклянных баночках. Я вот тоже сейчас не знаю, Avant, потому что дети выросли. on faisait dans les boîtes de verre. Bien sûr, bien sûr. Oh, bien sûr. C'est mieux, c'est Мы mieux. выросли. Это лучше, да. Да. Et en France, il y a beaucoup de familles qui étaient revenues au biberon en verre pour Во éviter Франции ça. очень много сейчас семей возвращаются именно к этому. Они все время используют стеклянную тару. Mais c'est lourd, ça casse. Но это может разбиться, тяжело и так далее. Много ничего, причин. Et donc, Безопасно. Но безопасно. Для mais c'est la sécurité, bien sûr. Les sucettes, bien sûr. En fait, ça a été interdit en France dans tous les jouets pour enfants. La sucette, c'était du bisphénol. Ну да, при изготовлении соусов тоже во Франции запретили использовать бисфенол. Les études scientifiques en France et en Europe nous disent que 80% du bisphénol qu'il y a dans le corps humain vient de l'alimentation et de tout ce qu'on met à la bouche. Исследования, которые проводятся во Франции и вообще в Европе, они показали, что более 80% бисфенола, которые получает организм, они все приходят с продуктами питания. Peut-être qu'un biberon sans bisphénol, pour lui aussi, ça serait bien. Я думаю, что вопрос он давайте наверное. Да. Коробочки наши. Наш Я продукт. думаю, да, что это отдельный вопрос. Давайте мы после Да. соберем вопросы, чтобы все не прервалось. По-моему, они тоже у нас такое. Давайте сделаем так вот, если помните, кто был на конференции, да, мы собирали, вы присылали свои вопросы, потом мы как бы после выступления задавали все вопросы. Давайте так вот сделаем, чтобы сейчас Конечно. не отходить от темы. Да. Et donc peut-être, je me disais qu'en préparant la conférence tout à l'heure à nouveau, que peut-être un biberon sans bisphénol pour la Russie, pour lui aussi, ça serait peut-être une bonne idée, je ne sais pas. И да, может быть, кстати, сосочки, бутылочки, это хорошая идея для России. C'est juste une idée, Il faut augmenter la connaissance. Он говорит, что надо сначала увеличить рождаемость детей, а потом производить. Donc vous voyez, la plupart de ces perturbateurs endocriniens, en fait, ils viennent de l'industrie chimique. Большинство эндокринных разрушителей мы, конечно, получаем из агрохимической промышленности. L'industrie pharmaceutique, cosmétique. Фармацевтическая промышленность, косметическая. Et en fait, le souci, c'est que la pollution, elle est bien sûr dans le produit lui-même, qui interfère avec le corps humain. Le souci, c'est que la pollution, elle est dans le produit lui-même, qui interfère, qui nuit au corps. Le danger, il vient de la molécule. Проблема исходит на самом деле от каждой из молекул, которые есть в этих элементах. Mais le problème supplémentaire, c'est que ces molécules-là, elles polluent aussi lors de leur fabrication l'eau, la terre et l'air. Дополнительная проблема заключается в том, что кроме того, что мы потребляем эти продукты, в процессе их производства происходит также загрязнение ресурсов, таких как земля, воздух. Et ces molécules-là, on dit qu'elles sont rémanentes, c'est-à-dire qu'elles restent des dizaines d'années sans pouvoir s'être dégradées. И говорят, что, ну не говорят, это подтверждено, да, что эти молекулы, они способны долгое время оставаться в этих ресурсных субстанциях в земле, в воде. Et c'est pour ça qu'on a une vraie responsabilité. Quand on choisit un produit cosmétique naturel, en fait, on fait le choix de ne pas encourager la production de molécules chimiques qui
polluent la planète et Поэтому, notre когда santé. мы готовы производить, когда мы производим натуральную продукцию, кроме того, что мы помогаем сохранить здоровье людям, в том числе заботимся о здоровье нашей планеты, о том, чтобы сократить их количество в земле, в воде и воздухе. Oui, c'est un peu la même chose, j'ai déjà dit ça. Donc en fait, dans les produits classiques, les produits domestiques, pardon, qu'on a au quotidien, on a des familles qu'on a déjà citées, donc les phtalates, le bisphénol. В частности, в продуктах, которые мы используем дома, домашней химии, тоже содержится фталат и бисфенол. Я уже об этом немножко говорила. Et ce qui nous intéresse, nous, bien sûr, c'est la cosmétique en И то, particulier. что нас сегодня больше всего волнует, конечно, косметика. Les parabènes sont reconnus perturbateurs endocriniens, bien sûr. Парабены, конечно, давно признаны эндокринными разрушителями. Donc les phtalates sont aussi utilisés en cosmétique. Фталаты также используются в косметике. C'est d'ailleurs le deuxième secteur industriel qui utilise les phtalates après l'industrie plastique. Это косметология, это второй сектор, который после химической промышленности использует огромное количество эндокринных разрушителей. Mais il y a d'autres molécules comme le phénoxyéthanol, Есть также другие элементы, такие как феноксиэтанол, qui est un conservateur aussi, является консервантом, le triclosan, триклозан, triclocarban. триклокарбон. Et j'arrête la liste maintenant. И я могу это долго продолжить список. Voilà, tous ces perturbateurs endocriniens que... Все эти эндокринные разрушители, они входят в наши продукты. Et donc tous ces perturbateurs endocriniens sont l'enjeu de beaucoup de recherches en France et en Europe. В настоящее время во Франции и в Европе проводится все больше и больше исследований эндокринных разрушителей. Parce que vous comprenez maintenant qu'il est important de comprendre la notion de dose d'exposition, à partir de quel petit dosage c'est impactant pour la santé. Потому что вы теперь после вот этого рассказа, я, наверное, понимаете прекрасно, нужно знать, какая именно доза имеет какое воздействие на человека. Les scientifiques ont besoin de comprendre comment et à quel dosage fonctionne l'effet cocktail. Научные исследователи должны понимать, с какого уровня начинается эффект коктейля. Et puis, il y a un autre paramètre que les scientifiques étudient. Есть еще другой параметр, который изучают ученые. C'est ce qu'on appelle la période de vulnérabilité. То, что называется периодом уязвимости. C'est comprendre à quel moment de la vie les perturbateurs endocriniens sont les plus néfastes. Это нужно понимать, в какой период жизни эндокринные разрушители наиболее опасны. Alors en rose et en violet, ce sont les semaines de développement de la vie du bébé à l'intérieur du ventre de la maman. Например, здесь на схеме розовые и такой светло-сиреневые указаны периоды развития плода. Et en jaune, ce sont les années de vie de l'enfant et de l'adulte. В желтом, рыжем в данном случае это уже годы жизни рожденного ребенка. Et vous voyez, c'est quand même assez incroyablement inquiétant de voir que И очень беспокойно видеть вот то, что происходит. tous les systèmes physiologiques du corps humain Все физиологические системы человеческого организма получают это воздействие. ils sont impactés par les perturbateurs endocriniens pendant la grossesse. Во время беременности абсолютно все системы получают негативное воздействие от эндокринных разрушителей. Le système respiratoire, cardiovasculaire, Дыхательная система, сердечно-сосудистая система, le système auditif, слуховая система, le cœur, les reins, сердце, le système immunitaire, иммунная система, le squelette, les os, опорно-двигательный, les poumons легкие, et le système reproducteur. репродуктивная система. Et ensuite, lorsque le bébé est né, И когда уже ребенок рождается, les premières années de la vie sont très importantes, puisque vous voyez que jusqu'à 20 ans, le système nerveux central est impacté. и после того, как ребенок уже родился, вы можете видеть здесь, что
первые годы жизни это очень важно, потому что продолжается этот импакт до практически 20 лет. Некоторые эндокринные разрушители продолжают воздействие на организм. Jusqu'à l'âge de 15 ans, le système reproducteur est impacté. До 15 лет идет воздействие на репродуктивную систему. Jusqu'à 10 ans environ, le système immunitaire et les poumons sont До 10 лет воздействие на иммунную систему и на дыхательную систему. Et pourquoi c'est si impactant, surtout dans les premières semaines de conception? И почему это, собственно, так важно, в основном, в частности, в первые недели? Eh bien parce qu'à ce moment de la conception, il y a beaucoup de divisions cellulaires. Les cellules se divisent et se multiplient pour Потому former что le bébé. именно тогда начинает формироваться детский организм, особенно активное формирование его в первые недели. Et donc la présence des perturbateurs endocriniens va contrarier, avoir un effet négatif sur cette эндокринных разрушителей, они вклиниваются в эту систему, занимают там свои места и развитие происходит совершенно по-другому. Et rappelez-vous, tous ces effets négatifs sur les systèmes physiologiques sont parfois invisibles. On ne voit pas chez l'enfant tout de suite. Не надо забывать о том, что весь этот эффект, все эти эффекты, которые производятся на организм, они абсолютно невидимы. Мы их не видим сразу. Mais ça explique qu'à l'âge adulte, alors, les malformations sur les ovaires, les cancers, Именно это может объяснить, почему, допустим, в возрасте 15 лет у детей появляются какие-то конституционные предпосылки. Alors, il y a plusieurs études qui sont des études scientifiques qui sont faites en France. Было проведено во Франции достаточно большое количество исследований. Par exemple, la première étude, elle concerne 20 000 enfants nés en 2011 en France. Например, первое исследование были тестированы в группе было 20 тысяч детей, которые родились во Франции в 2011 году. Et on étudie l'impact de tous les perturbateurs endocriniens sur le développement du fœtus et sur la croissance de l'enfant jusqu'à l'adolescence. И изучали как раз воздействие эндокринных разрушителей на общее развитие организма. Et dans cette étude-là, quand ils ont fait les prélèvements du sang chez la maman en 2011 quand elles étaient enceintes, И когда в 2011 году были взяты пробы крови у матерей, которые находились в состоянии беременности, 100% des mamans étaient contaminées par des phtalates et des pesticides. 100% этих женщин имели в своей крови фталаты и пестициды. Alors les parabènes, par exemple, n'ont pas été testés parce que ce n'est pas les molécules par rapport à toute l'industrie chimique les plus volumineuses. Парабены в этом случае не были исследованы, потому что это не такой большой процент этого вещества, которое используется. Mais on peut imaginer qu'elles étaient forcément... Можно себе представить, что явно их количество тоже было большим. Ensuite, il y a une autre étude qui concerne 3500 couples mère-enfant en Bretagne. Второе исследование, которое проводилось в Британии, это 3500 пар, исследовалась мама и ее ребенок. Et là, on étudie en fait l'impact de tous les composants environnementaux, notamment les pesticides qui sont utilisés dans la culture. В частности, исследовалось воздействие пестицидов, которые используются в пище, в продуктах питания. Et on a déjà observé qu'ils impactaient la croissance, il y avait un retard de croissance du bébé dans le ventre. И было установлено, что прежде всего пестициды влияют на развитие плода в матери. Et puis, bien sûr, il y a des études in vivo, in vitro. Конечно, были проведены множественные исследования in vivo, in vitro. Et les résultats de ces études, elles nous disent aussi autre chose. Результаты этих исследований говорят нам еще об одной вещи. C'est qu'il y a tous les effets négatifs dont je vous ai parlé sur le système physiologique. То, что есть, кроме того, что есть негативное воздействие на физиологическую систему, о котором мы уже с вами только что поговорили. Ce sont des effets directs. Это прямое воздействие. Mais les scientifiques nous disent qu'il y a des effets indirects secondaires. Но также исследования доказали, что есть непрямое косвенное воздействие на все системы организма. Par exemple, l'obésité serait due aux perturbateurs endocriniens. Le fait d'être trop gros.
Ожирение, в частности, тоже было признано, что оно связано с воздействием на эндокринных разрушителей. Et aussi le diabète de type 2, le diabète. В том числе диабет второго типа. Alors, je ne sais pas si le mot, c'est endométriose, c'est une maladie de l'utérus. Проблема в заболевании эндометрия. Les pubertés précoces, c'est-à-dire les enfants qui deviennent adultes trop tôt, qui ont des seins. Преждевременное взросление. Voilà. Ребята, с уважением относитесь к высокому телефону. Поставьте. Товарищи, у кого телефончики звуки включены, выключите, пожалуйста. Alors, je vais vous faire un petit rappel sur les parabènes. Снова напомню вам про парабены. Les parabènes sont donc des conservateurs utilisés en cosmétique conventionnelle. Парабены, как вы знаете, это консерванты, которые часто используются в косметике. Ils permettent de conserver ces cosmétiques très longtemps. Они позволяют долгое хранение косметических продуктов. Mais on sait qu'ils passent à travers la peau. Но мы прекрасно знаем, что они очень хорошо проникают в кожу. Alors qu'en théorie, un cosmétique doit rester à la surface de la peau. Теоретически косметические продукты должны оставаться на поверхности кожи. On sait que le parabène passe à travers la peau et donc dans le sang et donc dans tout le système. В изучении было выяснено, что парабены они очень хорошо всасываются в кожу и проникают в дальнейшую кровеносную систему. Et puis plus récemment, en 2003, on a eu les preuves scientifiques qu'il y avait des parabènes dans le sang du cordon ombilical de la maman. Также были проведены исследования в начале 2000-х годов, которые доказали, что парабены в том числе были найдены в крови матери, mais aussi dans le lait maternel, но также в материнском молоке. Et en 2004, on a eu la preuve scientifique qu'il y avait des parabènes dans les tumeurs de cancer du sein chez la femme. Далее, через год были получены результаты, доказывающие, что парабены обнаружены в различных опухолях груди. Et c'est vraiment en 2005 que les choses ont beaucoup changé, que ça a été communiqué dans les médias. В 2005 году очень сильно изменилась ситуация, потому что подключили средства массовой информации к этой проблеме. Это было очень так сильно транслировалось через средства массовой информации. Parce qu'un professeur italien, un professeur d'art, a montré que quand on mettait des parabènes en contact avec des cellules de cancer du sein, alors la tumeur elle grandissait beaucoup plus vite. Было проведено исследование итальянским ученым в это время, которое доказывало, что если парабены попадают в уже зарождающуюся раковую опухоль, они ее побуждают к увеличению. То есть они к росту, да, ускоряют рост раковых опухолей. C'est la preuve que c'est un accélérateur de développement de la tumeur. Таким образом было получено подтверждение, что это акселератор роста раковых клеток. Et puis, on sait aussi que ces parabènes ont un impact sur la reproduction. Donc, chez l'animal, on a des preuves, ça rend les animaux infertiles. Также мы уже говорили, еще раз повторимся, что исследования подтвердили, что парабены влияют на репродуктивную способность организма. Исследования были проведены у животных. Et chez l'homme, on n'a pas les preuves, encore une fois, parce qu'on ne peut pas faire des études, on ne peut pas doser. Человек, к сожалению, таких подтверждений не было получено, потому что мы не можем исследовать на человеке такие вещи. Mais c'est très fortement suspecté. Et l'OMS, Organisation mondiale de la santé, dit que tout ce qu'on connaît aujourd'hui sur les perturbateurs endocriniens, c'est la face émergée de l'iceberg. C'est que le début de la mésaventure. Всемирная организация здравоохранения на сегодня подтверждает, что все, что мы знаем сегодня о парабенах, вообще об эндокринных разрушителях, это только самые поверхностные знания на самом деле. Et c'est pour ça qu'en France, notamment au Danemark, qui sont les pays européens les plus engagés, on fait beaucoup de communication pour informer les gens, pour qu'ils fassent des choix de consommation différents. Именно поэтому во Франции, в частности в Дании, это такие передовые страны в Европе, которые занимаются этой проблемой, очень широко информация транслируется через средства массовой информации, через интернет, потому что мы обязаны донести эту информацию людям, чтобы они понимали, что происходит.
Et ça, vous voyez, c'est assez récent, ça date de quelques années seulement. И это достаточно такая свежая информация, это стало длиться последние несколько лет только происходит это. Et je devine que chez vous, ça sera la même chose dans quelques